Олег на несколько секунд оставил годовалого ребенка наедине с кошкой. Он был ошеломлен, когда вернулся в комнату. Хотя кошка у них была всего несколько дней, он был уверен, что у нее мягкий характер, и она не будет представлять опасности для его семьи. Но потом случилось это. Он уже собирался броситься на помощь своему ребенку, но тут заметил кое-что, что заставило его задуматься. И когда он понял, что происходит на самом деле, он не мог в это поверить. А все началось, когда Олег и его жена Дарья родили сына Кирилла. Через несколько месяцев они решили расширить семью. Но вместо того, чтобы завести еще одного ребенка, они решили, что для Кирилла будет хорошо иметь пушистого друга. Он даст ему безопасность, а позже научит его чувству ответственности. Но им не нужна была любая кошка. Пара подумывала о покупке котенка у заводчика, чтобы у них была кошка именно с теми качествами, которые им нужны для их семьи. Однако в то же время они также хотели подарить животному хороший дом, у которого его еще не было. По воле судьбы вскоре они узнали о кошке-спасенке, которая изначально была получена от заводчика. Единственная проблема заключалась в том, что ее порода имела репутацию агрессивной и непредсказуемой. Это была взрослая мейн-куна по кличке Тина. Кошек этой породы изначально разводили как охотников, поэтому они генетически предрасположены к особой защите и проявлению агрессии. Но было что-то особенное в этой кошке, с которой столкнулась Дарья. Заводчик продал кошку покупателю, но позже узнал, что с ней плохо обращались, и спас ее. Ее состояние было ужасным. Она была истощена, и у нее были сломаны ребра, что позволяет предположить, что ее избивали. На самом деле все было настолько плохо, что ветеринары решили усыпить ее. Но тут в дело вступила Дарья. У ее мужа были некоторые отговорки. Правильно ли они выбрали кошку для семьи? И действительно ли они все продумали? Он не хотел, чтобы радость от появления нового члена семьи затмила их суждения. Даже узнав о ее бурном прошлом, Дарья не могла не влюбиться в эту кошку, как только встретила ее. У нее была личность, которая заставляла ее чувствовать себя комфортно. И вот, несмотря на все предупреждения, она усыновила ее и назвала Тина. Ей не терпелось забрать ее домой и познакомить со своим 7-месячным сыном. Но это не означало, что она будет безрассудно вести себя с новой странной кошкой в своем доме. Она решила принять все меры предосторожности. Первые дни, что Тина была в доме Дарьи, ни она, ни ее муж не сводили с нее глаз. Маленький Кирилл был очарован своим новым пушистым другом, и он, казалось, хорошо вел себя с ней. Она всегда была спокойна и нежна. Дарья подумала про себя, что приняла правильное решение, хотя и оставалась осторожной, когда кошка и ребенок были рядом. Но затем, в один прекрасный день, вся ее точка зрения изменилась. Дарья оставила Тину играть в саду с сыном, пока она мыла посуду на кухне. Словно почувствовав неладное, она выглянула из кухонной двери и увидела картину, которую никогда не забудет. Но прежде чем она успела что-то с этим поделать, было уже слишком поздно. Тина то и дело подталкивала Кирилла и сжимала его лапами. Она толкала ребенка вперед, словно пытаясь заставить его отреагировать. Кирилл ничего не знал и продолжал играть. Затем она схватила его за подгузник. Дарья выкрикнула имя Тины, наблюдая за происходящим в ужасе. Мысли Дарьи проносились в ее голове. Она слышала ужасы о животных, но могло ли это случиться с Тиной? Она не могла избавиться от ощущения, что во всем виновата она. Ей следовало быть более осторожной. Ей не следовало отпускать Кирилла на улицу одного. Затем Тина сделала то, от чего ее сердце чуть не выпрыгнуло из груди. Тина схватила Кирилла за подгузник и швырнула его на несколько метров через двор, как тряпичную куклу. Дарья не могла поверить своим глазам и на мгновение замерла, не зная, что делать. У нее было только одно на уме. Она должна броситься на помощь своему ребенку. Дарья подбежала к сыну и поспешно подняла его.
Она осмотрела его, пока не убедилась, что он невредим. Она была удивлена, увидев, что у ребенка всего несколько царапин. Когда она повернулась к Тине, она почти ожидала, что та тоже нападет на нее. Но вместо этого кошка сделала что-то странное. Тина с трудом встала на лапы. Она тяжело дышала и пускала слюну. Она подняла переднюю лапу, словно от боли. Затем ее дыхание стало тяжелым, и она рухнула. Состояние Тины ухудшалось прямо на глазах. Здесь явно происходило что-то еще. Дарья не могла понять, что произошло. В панике она смотрела во все стороны. Она чувствовала себя беспомощной и подавленной в этой ситуации. Затем она увидела, что в траве лежит тайпан, одна из самых ядовитых змей Австралии. Одного укуса этой змеи достаточно, чтобы покончить с жизнью взрослого человека. Только сейчас Дарья поняла, что происходит. Тина отшвырнула Кирилла от опасности и пожертвовала собой. Но заплатила ли она за этот героический поступок жизнью? Дарья поняла, что Тина, должно быть, была укушена, пытаясь защитить маленького Кирилла. Зная об опасностях австралийской дикой природы, Дарья знала, что это гонка со временем. Пришлось срочно бежать к ветеринару за противоядием, потому что иначе у нее было мало шансов выжить. Была только одна проблема. Дарья была дома одна с Кириллом. Но она не хотела, чтобы кошка умерла после того, как она спасла жизнь ее ребенку. Изо всех сил она подхватила раненую кошку и кое-как уложила ее в багажник своей машины. Затем женщина помчалась к ветеринару с кошкой в багажнике, по дороге почти не обращая внимания на правила дорожного движения. «Я даже не остановилась на красный свет», — призналась она позже в интервью. Дарья добралась до ветеринара, который немедленно принял Тину и сделал ей инъекцию противоядия. Хотя Дарье очень хотелось узнать, как себя чувствует ее кошка, ветеринар сказал ей, что им придется подождать до следующего утра, чтобы увидеть, подействовало ли противоядие. Она неохотно пошла домой, не зная, чем все закончится. Укус тайпана обычно смертелен, но, возможно, Тина не получила полной дозы яда и переживет ночь благодаря своим размерам и весу. Один эксперт предположил, что она могла выжить, потому что змея не смогла ввести весь свой яд ей в лапу. Но он не хотел возлагать на Дарью особо больших надежд. Так или иначе, Дарья всю ночь молилась, чтобы Тина выжила. Она не закрывала глаза и волновалась до следующего утра. На следующий день ей позвонил ветеринар. Молодая женщина заплакала. Тина была в стабильном состоянии, и уже на следующий день она вернулась домой. Маленькая семья не могла поверить своему счастью. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.